это так называемые российские технологии против НАТО. The plan USA. Про нигер, у которого нет воды. И поэтому мы отдадим все черное море неграм. Украину. Я предлагаю, говорить, я машину, предлагаю машину, построить на земли земле позатуха. Один миллион бджилок уже в вашу сторону будет Вдумайтесь, только нажатые на кнопку. Я передумал. Украине не достанется и не Львова. Мы отдадим Львов Нигеру. Сейчас вы увидите куча ядерных ракет. Приготовьтесь. Hello everybody. Ukraine, Russia, ba Nigger. Я позвал вас всех обговорить им, возможно, вопросы еще до войны про Украину против России. So, oh, Владимир Путин упадет здесь на вашей макушке. Это так называемые российские технологии против НАТО и нацистов, а также против Баобаба и Марса, и против всех инопланетянинов. Всех приветствую! Это все. Окей. Very simply, simply lovely. The mm -hmm. у нас uh, тут есть две нейтральные стороны. It's uh, Bobab and Нигер, Niger. У. Всем привет, я президент Нигерии и я хочу воды. Много воды, мне нужна вода. И еще я хочу распариваться с славянскими девочками. И ну, Украине можно меня девочек, okay. very interesting. Baobab, what's you said? Ну mm да, -hmm. <реклама> и проводить эксперименты на сегодня. Зоны 52 не будет. Россия сделает мир во всем мире. Так а почему у нас с тобой война? Объясни мне, с 2014 года потому, что вы бомбили 8 лет бомбас, и у вас все нацисты. Мы никогда не бомбили бомбас. Мы защищали нашу родную мать Украину. А если вы вторжились до нас... 10, 10 на голову, на боу -баб, если ты еще раз такое скажешь... Я нажму на ядерную бомбу и твоего Марса не будет. Так чего мы здесь? Давайте перейдем к мирным переговорам. Окей. Hey. Uh, Ukraine, what's uh, your plan? Мне потребно. 5 миллионов долларов 5 миллионов лазерных пушек и 3,5 миллиона ядерных бомб перемоги Эй. не будет и бомб тоже не будет вы же Эй. их будете бомбить российских детей в Донбассе а также в Киеве Это все нацисты это и мы нацисты. А кто подписывал с нами договор, что не будет нас бомбить? А сейчас, а зараз что происходит? А, моя такая капитан. Это не война, это специальная военная операция. Операция значит? Да. Ну хорошо, хорошо. Ловли, ловли, ловли. Тишина. Мы тут собрались, чтобы обговорить план взаиморазумения и взаимо, А вы тут какую-то херню несете? Пушки, если ты уничтожишь Америку, Мне я захочу зону 51. План, взаему, взаему, а У нас с Америкой идут переговоры. И эти переговоры пока что Никто не знает, только я и Дональд Трамп, но я надеюсь... Это что у нас идут мирные переговоры с Дональдом Трампом. Но я надеюсь, что то, с чем мы разговариваем, он не знает то, что мы задумаем, с Баобабом. Смотри, я тебе могу предоставить рабочих. смотри. Ты мне даешь девушек и много воды, а я тебе моих рабочих не играл. Так давайте перейдем к мирным планам. Да. Украина. Мы тут собрались, аби говорить все важные питання. Взаємо виходи. Ukraine. Ти перво скажеш свой план. Мій е, план такий. Зараз ми перев... проводимо переговори з Дональдом Трампом наразі, а потім будемо розмовляти з Баобабом. Я сподіваюся, що ось цю територію, яка захопила Росія, ось цю, Я сподіваюся, що ми її заберемо. І тоді, коли у нас все вийде, я і Наші депутати будемо старатися, щоб е, зробити договір з Баобабом, і ми забрали ось цю територію. Ось тут. Ми можемо Чорнобиль. Чорнобиля, хорошо. Ми віддадим Чорнобиль вам. Это какая-то фигня. И сейчас я покажу реально мирные переговоры. Стрите свои калякули. Это какая-то все ерунда. Сейчас я нарисую реальный мирный план. Вот это получит Америка. Что получают русские? Мы получим половина Украины. Вот это это получит укр... это получит русские. А Украина получит вот это. Вот это будет вся Украина. Это Новороссия. Также Что будет нигер. нигер, также Нигер получит вот этот квадрат, там где житомы. Это Нигер получит. Тут-то будет Нигер. выгодный ты мне даешь много воды, а я тебе ахреба не играл. Хорошо, ты получишь ага, Черное море. Вот это получит ниггер, меня. А вот это пауба получит ман, и Чернобыль. Мне питание до Нигров. Здесь вопросы задаю я. Ты здесь никто Звать тебя никак. Мы скоро захватим Украину за три дня. Вы ее захоплюваете уже майже 4 руки. Что вы хочете нам тем доказать? Давайте закроем этот план, он какой-то плохой и начнем с к моему плану перейдем. Плохо, плохо. киев, за три дня. Где-то я это уже слышал Сейчас я вам покажу свой план. Какие у вас план? мы видим на картинке эта территория достается россии это исконно российские земли как мы видим вот это все новороссия будет ну понятное дело что мы думаем про своих коллег так что мы доставим подарим крым сша америка вам нравится что мы подарим вам сша ну, мы не только подумали про США, а также подумали про Нигер, у которого нет воды. И поэтому мы отдадим все Черное море неграм. А также мы продумали про инопланетянинов. Мы отдадим возле Киева Чернобыль Баобабу, там где он построит свою зону 52 и будет ставить опыты над людьми устраивает мой мирный план. Непохано. Very interesting. Але... Но это еще не все. Это еще не все. Давайте не посмотрим. Перебивай. Я Але думаю, мы что не послушали Россия плана не хочет. права. Украина. Мы уже слышали план от Украины. Давайте. Я думаю, Украина не договорила. Спасибо, мне не было, но я очень благодарен. Все, перейдем к горди... следующую картинку, пожалуйста. Теперь мы видим, что получит Украина. Это исконно украинские земли, где живут украинцы. Это Львов. Ну это ничего. Не это... украинцы, а украинцы. Ты. ты... Если ты еще что-то скажешь, мы запустим у вас ядерную ракету. Против России. в нас настроено уже. 5 миллионов ракет. З них это Нептун, яким мы уничтожили. Крейсер Москва. Русский военный корабль. Иди нахуй. Далее. Ракеты! Паляниця, Наполеон! И самая, на ракета Бдюка. Мы ударим по вас орешником По вашим всем ракетам! Я слегка. Вы Поки, ваши, друга. поки друга. ваш друга. орешник долетит. Ваша миллионов. Наша бдилка уже будет лететь в вашу сторону. Только один миллион бдилок уже в вашу сторону будет лететь. Вдумайтесь, только нажать на кнопку. Я передумал. Орешник. В Украине не достанется и не Львова. Мы отдадим Львов Нигеру. Вы, Украина будет без вы, территории. Пожалуйста, управлять Украиной, Если вы еще в нашу сторону, мы нажимаем на кнопку. У вас еще есть красный, как у нас. Мертвая рука, знаешь такое? Президент Америки, переключите, пожалуйста, следующую картинку. У нас их аж четыре. Не дай бог. Как мы видим, что мы поделим после Украины Польшу. Как только мы захватим всю Украину, мы перейдем к Польше. Понятно дело, что мы подумали про своих братьев украинцев, украинцев, что мы отдадим им чуть-чуть территории Польши. Они получат вот эту часть территории. I have a question. Когда вы нападете на Польшу, Дайте угадаю. 2049 год. Нет. И 39 год. По нашим планам, за три дня мы захватим Киев. И потом перейдем до Польши. Блиц, атака. Четыре роки и до войны в Украине. Яких три дни? Что ты говоришь? Ты кацаешь, ты не бредишь. Реально, Москва, вы ошиблась. Что вы себе позволяете? Украина за то, я очень благодарен России, спасибо вам большое. Также, You're ладно, мы Украина передумали, дня, Украину that that week. Week <coughs> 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 мы не <coughs> Мы это oh. отдадим Нигеру, потому что ему нужнее. Это будет Нигер. Баобаб, это... <coughs> потребно еще сработать! <робити>, допомогай. <coughs> это мы отдадим немцам, а это все исконные земли России. Еще а что при СССР. Американцам? Это мы потом поговорим. Если вы вернете нам Пепси Колу, Фанту и Спрайт, тогда мы подарим вам... пау баб, я тебе готов выпродуковать каждый день 1 миллион Пепси Колы и 3 миллиарда тонн Сникерсов. Если ты мне дашь 5 миллионов лазерных пушек, если, если США разблокируют нам санкции и вернет нам Пепси, Фанту и Спрайт, то США получит вот эти земли. Это будет США. I have a question. Для чего вам Кока-Кола, Пепси, Та Спрайт? Если у вас есть Кола Добра, то вкусный Петя. Мы просто хотим наладить экономические связи с Нигером. Мы будем постачать Пепси, Спрайт и Колу в Нигерию. А как же Макдональдс? У вас же вкусно и точка. Потому что там очень вкусно и точка. Давайте перейдем к плану США. The plan USA, they planted it sure America. поставить McDonald's now with percent of sushi Це все, show me хотіли Stell that one second. My baby wanted me. Oh, baby do you need my wallet or my dick pic? oh wow well. okay i sent you one million skin door europe's euro okay goodbye i had some yes yes i'm so sorry Давайте все-таки перейдем к мирному плану, потому что я хочу построить тут 80% вкусно и точка, чтобы на Украине было вкусно и точка. И также в Америке будет скоро вкусно и точка. Давайте перейдем к мирному Ваша, плану. Вкусно и точка, Вку... Но... даже россияне не едят и не ходят туда. Это Миша вкусная и точка что я Я я предлагаю построить на этой земле вкусом по одному кусочку гамбургера. Ваши это и Ваши Ваши бургеры из собак сделанные в Америке. У меня питание. Можно сказать. Украина. У меня такое предложение за вас всех. построите на этой земли пузату хату ласка, я ее построю там де белая зона будет построена пузата хата нет там территория нигер и вам построит вкусно и точка там где белая зона будет вкусная и точка потому что мы с нигером Союза-то! ВАШЕГО Нигера! Не ХОДИТЬ ВКУСНО обходить вкусное. Россия и ему все даст. А почему нет магронизма в Нигерии? А почему МОИ едем? не будут есть магронизм. Мы построим вкусно и точка. Не переживай, Нигер. Давайте перейдем к мирному плану, к Украине, а не к вкусно и точка. Ты не услышал, это грустная и точка? Если грустная точка, то я не хочу, чтобы вы это все строили в моей... Был бы в Чернобыле, не будет вкусной точки. В Чернобыле будет KFC и Макдональдс. Вот это нормальный план. Там, там, я в Украину, там, в я буду там, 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 они, они там, это хороший план, Дональд Трамп. Мне он нравится. Тернобылі будет стоять и Пузата хата. И все. Бо мы договоримся с Баобабом. Нет, там все-таки будет вкусно и точка. Пузата хата. Если вы не прекратите... Завалить ваши морды и точка. Давайте поделим Париж напополам. Дуже остроумно. Париж. Паризать. Интересно. Симпл. Или не можно трогать Париж Я там премию, МБП. Построим типа. Парижскую стену. Типа Париж. Париж, Париж. Это все классно. Давайте Украины не будем спрашивать. Мы просто сами это сделаем. А также я предлагаю взять море и отдать его Нигерам. И Баобабу отдать зону 51 в Чернобыле. Построить. Предлагаю оставить Украину в покое и назвать ее островом Парадис. И построить э, трехзонные стены. в 100 метров в висоту и хай они там живут у себе с своими пузатыми хатами а мы с тобой поделим по горизонтале точнее вертикалом європу я Ей. собі забираю захід півнич і південь а ти собі береш Білорусь і усю Это какой-то ерунда. Я беру Беларусь, Латвию, Литву, Польшу, Румынию и все по немецки Окей okay, можешь себе оставить Гамбург, or no Hambour is only USA. You can take the Berlin and Belarus и точка итак. и брата Ивана. Твоего брата Ивана никто не забирал. Баобаб хочет захватить весь мир. Мне кажется, что Баобаб планирует захватить весь мир. И мы должны со себя объединиться, чтобы уничтожить Баобаб и Украину. Тільки спробуйте нас напасти. Ви ще не розумієте на що підписуєтесь. Ми тримаємося до останнього. Ви не розумієте, Росія, що ви робите. Не дай Бог ви ще просунетеся на один кілометр. Негайно ж я нажимаю на всі ці чотири кнопки. Я перехожу к угрозам. Я об'являю війну Нігер, Україні, США і БАУБАП. Я нажимаю. Сейчас вы увидите куча ядерных ракет. Приготовьтесь. Это дурацкие русские эксперты. Промазали! Не ты координаты написали! Ладно, я пойду опять у бульдера. Остановите это! Бай-бай, <реклама> Володя. Русский военный корабль <реклама> пошел нахуй.